Друзья, всем привет! Хотел показать, какую я красоту сделал. В принципе, за полдня. Это вот такой вот фальш-камин. Вот, чтобы создать новогоднее настроение. Все делается очень просто. Меня Ира попросила. Говорит, хочется, чтобы, елка это хорошо, как говорится, игрушки. Но вот что-то еще вот такое вот сделать. Сейчас ближе подвинусь к вам. О. Вот такое, чтобы, совсем было праздничное настроение. И получилось, я скажу, очень интересно. В общем, я сейчас в этом видео быстро расскажу, как я его делал. Значит, из чего? Доска у меня оставалась. Делал я крышу над тандыром. Доска здесь 25-ка шириной 15 сантиметров. И была у меня еще доска 40-ка толщиной 4 сантиметра и шириной 20 сантиметров. Вот буквально из этого, и еще умелые ручки и шурупы по дереву. Саморезы по дереву. Пару украшений, свечка, и получается вот такая вот красотень. Я что Марию расскажу, что ты съела сметану. Да. У нас там просто а то меня не тихо пожити. Пап засыпает. Так что, друзья, все очень просто. Было бы желание, пару хороших инструментов и из чего сделать. Из чего сделать, я думаю, что у каждого хозяина всегда найдется. Какой инструмент. Если вам было интересно и полезно,
Сделайте себе новогоднее настроение. Себе, своей семье. С наступающим, уже с Новым годом, с прошедшим, как говорится. Неизвестно, когда вы будете смотреть это видео. Всем добра. Пока-пока.